Честно говоря, мне не нужна награда. Кыргызский народ все равно меня уважает. Что меня печалит, то, как вышло со мной. Я помогал россиянам, они взяли и просто депортировали меня. Эти кадры с Султаном Абдумаликовым разлетелись по многим СМИ. Во время пожара в поликлинике Екатеринбурга 31-летний кыргызстанец бросился спасать людей. Огонь бушевал, внутри были пожилые женщины. Я вывел оттуда 3 из них. Держал за руку, чтобы они не подскользнулись на льду. Был еще один человек в инвалидной коляске, я его тоже вытащил. Вывел подальше от огня. И даже на крыше больницы кричали: «Мне нужна помощь, меня кто-нибудь слышит?» Русский парень побежал на 2-й этаж. Я тоже побежал за ним. Они сказали: «Вы молодец, вы герой, вы спасли людей, мы вас уважаем». Сказали, что сейчас проверят документы, если все в порядке, отпустят. Я отдал документы, регистрацию, миграционную карту, ИНН. Они проверили и сказали, что у меня нет правонарушений или судимости. Все хорошо, говорили. Полицейские, которые раньше говорили: «Ты герой», сказали: «Над нами есть люди». Сказали, что обо мне пишут сайты, что я стал популярным в России, и что если они меня не депортируют, то завтра останутся без работы. Говорили: «Мы понимаем, ты спасал людей, ты герой, но по закону мы ничего сделать не можем». У меня все готово. Не было никакого причины у меня. Вот половина есть, только надо трудовой договор, я жду, там не судимости бумагу, да? Если на судимости бумага готова была, я сразу забрал бы. Мне время не хватает. Они говорят: это не касается, у тебя время не хватает, хватит. По законам. Меня депортировали. Как мне теперь кормить своих 4 детей? Где? Что мне делать? У меня есть кредит здесь. Я должен погасить свой кредит. Теперь я не знаю, что делать. Я обращаюсь к президенту Садыру Нургодёевичу с просьбой о помощи. Возьмите это дело под свой контроль. Я прошу привлечь юристов и вычеркнуть меня из черного списка. Мои машины остались там. В последнее время власти России серьезно ужесточили миграционное законодательство. Ранее сообщалось, что за 7 месяцев этого года количество выдворений и запретов на въезд в страну достигли рекордного уровня.